Мужики, привет. Ну, то видео было по корзине. Одно лечим, говорит, другое калечим. Пошел у меня стук. Фу, не знаю, куда лезть, думаю, я в промежутке что наворочил. Ну, стучит и все, но не было же стука. Сегодня даже снимал повышенный, повышенный, пониженный, переключает. Все, вынимал полы, скручивал, снимал. Потому что выбивать стало. Ну, короче, когда я разбирал шарики по РАЕ, ну все, сделал, вроде включается, не выбивает. Ну, еще в нагрузке не пробовал. Повышенную выбивала. А сейчас стук идет, но стук еще тогда появился. Я не знал, что стучить, ну, короче, начал форсунки откручивать. 4-я прекращается стук. Но и 3-я, нет, не 3-я, 2-я, наверное. Да, 3-я, вот. Короче, прям по пальцу аж бьет, вот так берешь, блин, чувствуется как по руке. Сейчас будем на распылители смотреть. Ну, я оставлю отзыв, наверное, в конце по этой лепестковой корзине. Да, что-то я сейчас скажу. А потом кусочки видео там вставлю, я фрезеровал уже. Ну, короче, ничего я не ощутил такого сверхъестественного. Как включались скоростя хорошо, так они и включаются. Единственное, что облегчение поставил, и все выжимной подвел, и все. А вот насчет фрезы, да, включение ВОМа стало без рывков. Может, из-за демпфера, там уже на пружинах все-таки играет, наверное, смягчение. И не так она стала это. Ну, рывки такие какие-то. Так вот ощутимо по ВОМу. А остальное все так, как и было, так и осталось. Не знаю. Я ее брал чисто, что у меня режет ступицу вот эту. Из-за этого я и брал. Говорю, тут на 3 заклепках. Там на 8. Тут еще пружины стоят. Вот она лепестковая по... И вот из-за этой хрени я и брал. А так... Ну, подрегулировать лапки, да поехал. Что переплачивать. Так, а сейчас решил... Взял распылители ЗПИ. Не знаю, сейчас сперва будем проверять. Это с работы прессовщик, но у него манометр негодный. Как он зашкалил когда-то у кого-то. И все, и что-то тут разбирал я, но там заказал с Озона чисто для себя. Так, недорогой. Так он у меня и останется. Потому что быстрая доставка была, а вот с такой резьбой большой. Это аж 25 мая. Сегодня какое? 12, наверное. Так что мне ждать не резон. Вот, а это у меня останется. Сейчас распечатаю. Что вообще тут есть, я еще не знаю. Ну, вот такой вот датчик. По отзывам, да, в него там человек вставлял. Все, сюда он мне подойдет по резьбе. Но мне есть вот переходник, я когда-то делал. Так что это мое вот, так и останется. А это назад отдам, пусть сами берут. Что тут за маркировка? Ну, это то, что задний вчера заказал вечером. Сегодня вот уже забрали мы. Ну, 400 он. А это... Сейчас будем пробовать по одной форсунке, что к чему. Так, снял 4-ю. Сперва было, короче, в ней 140. Я уже ее снимал на днях. Поехал к одному человеку, но прибор вот этот тоже, блядь. Да ладно, дышит, короче. Был 140, подогнали. Почти под 180, там не поймешь, вот так вот прыгал 175, 180, 170, хрен поймаешь. Ну, чуть крутнул. Сейчас глянул по этому датчику. Почти 200. Ну, она распыл вообще как сыт. Сейчас. Ну, как раз 175, 180. И это гудит-то вообще ни хрена сало.
Ну, начал по одной пока. Четвертую. Датчик все рабочий. Так, мужики, нашлась. Вот она какая по рукам трубка долбила. Смотрите, я такого не видел. Берете отсюда. Короче, я даже давление не могу поднять. И они, короче, не топливщик, но я хрен знаю почему и что это такое. И отсюда, блядь. А, это стекает. Охуеть. Вот она и болячка, блядь, нашлась. Почему четвертая? Я откручивал, переставал стучать, блядь. Ну, короче, разобрал ее. Запчасти есть, он форсунки, пружину заменил. Вернее, короче, пружину и вот эту вот всю. У меня там что-то хреново регулировалось. Все нормально стало. Так, вторая. «175». Было 180 я делал. Упала. Но она... Что-то тут стрелка быстро падает. И тут в обратку вот сейчас камеру не облить. Короче, меняю их, наверное, все 4. Нормально, свое отходили. Потому что цена там 400 рублей. Вахатым распылителем. Так, ну и первая. 160. Нахуй меняю. Все поменяю, потом, блин, одна останется, и будешь думать сидеть. И один распылитель. Чего ж я его, блин, не поменял? Закрутил. Поменял все 4 нахрен. Потом будешь думать, блин. А сейчас... Опа, кто бы массу выключил бы, нахуй. Нахуй себе. Ну, весь день стоит. Слава Богу, пропало все. Блять, третий вообще не работал. Нет. Тут ладно у мотора. Все равно что-то промежутки подстукивает. Короче, по мотору ладно разобрался. Все равно стук идет с промежутки. Может, вал тот новый притирается, может, хуй его знает. Короче, музыку погромче и до зимы. Там видно будет. Что там, не знаю. Все, я там на место поставил, все там и подшипники. Если дальше там где что-нибудь еще, ну это уже будет, короче, или до победного, или до зимы, нахуй. Заебал он уже, нахуй. Так что ладно, всем пока. Будем работать дальше.
Суданку посадили, все дом посадили. Так, пока не буду ее цеплять, потому что некоторые огороды там еще не подошли. Но люди просили. Он мне пока не нужен, пусть фрезой стоит. Так что... Бля, вот это вот что-то. Мозги. И в обратную... Ну, что мне с обратки бежала. Она, наверное, в обратку все давила, нах. Ладно, все. Вот еще отзыв, блин. Ну вот видите, как в этом году земля, видите, что есть. Это все нахрен забито. Чищу монтажкой. Видите, что есть. Видно, не? Нихуя не видно. Аж все встает нахрен. Сантиметров 15, наверное, больше. До щитка больше. И все это вот по ножам так вот залепляет. Сверху-то сухо. Она все снизу достает. Ну и какая, и, конечно, тут нагрузка бешеная. Какие тут, блядь, вомы, хуемы. А вот у меня сразу тоже вот заводская сварка была. Вот я уже 3-й раз варю. Нет, 2. Потом ЛБшкой прошел, электродами вроде держит. Простым этим рутилом, блядь, хрень какая-то. Непаханная. Как суданку убрал в том году, так и больше не пахал. Ну тут торф нормально. Как мне писали, не, на паханую не лезь. Не лезу вообще. Это тоже под суданку. Поход дела. Дождик начнет сегодня, не посажу. И в ночь, наверное, не поедем работать. Холодно у нас вообще, жопа.
Но тут тоже у меня суданка была в том году. Я убрал, ничего я не пахал. Но тут уже не торф, ни хрена. Там вот торф был, а тут чернозем, уже колбасить начинает. Не, но все равно немножко торф со смесью. У нас в этом году пастушья сумка и ромашка вообще. Особенно это пастушья сумка, блин.